Волшебный звук колокольчика в этот воскресный день открыл двери в чудесную страну детства и творчества. Мы рады встрече с вами. Колокольчик сегодня гостей встречает. Друзья, своим он и знакомым очень рад. И ярко звездочки опять он зажигает. Наш конкурс «Колокольчик» открывает звезда эстрадное искусство или академическое пение, а может быть народная песня. Каждый из участников выбрал то, что ему по душе и по силам. А в итоге получился прекрасный концерт, теплый, светлый и такой разнообразный. От восточных мелодий до рок-н-ролла. Итог выступления – не только радости, и хорошее настроение, но и сладкие призы вместе с дипломами. За участие, за третье место, второе, победители. А приза зрительских симпатий удостоилась одна из самых юных участниц – Даша Морозова, представшая в образе озорной Машеньки. Елена Саблина, Дмитрий Рыфтиков, Дела Благовещенские.